САП. Сейчас я вам расскажу, что такое Turbo Boost и как его включить. Для начала вам надо посмотреть, ли поддерживает ваш процессор Turbo Boost. Это можно посмотреть на официальном сайте Intel. Turbo Boost – технология компании Intel для автоматического увеличения тактовой частоты процессора свыше номинальной, и если при этом не превышаются ограничения мощности, температуры и тока в составе расчетной мощности. Это приводит к увеличению производительности однопоточных и многопоточных приложений. То есть, если ваш процессор работает на частоте 3 ГГц, и если он поддерживает 4, то с Turbo Boost он будет пахать 4 ГГц. Чтобы включить BIOS, вам надо перезапустить ПК и зажимать кнопку Del. После этого делайте то, что я. И дорекомендую еще включить Hyperthreading и Intel Speed Technology. Вот итог, на этом все.